ваши впечатления вид сегодняшнего матча? Тяжело что-то говорить, если команда со второй группы. Да, пока, спасибо. Пока были силы в первом тайме у соперника. Они старались составить конкуренцию достойную, но все-таки у нас класс немножко повыше хотя команда еще не сыгранная, счет отображает результат. Вы переглядали в этом матче очки? Что можете сказать про них? Пока никаких конкретных выводов делать не буду. Честно сказать, их ожидал большего. Ожидал большего. Ну, на то и играем в турнир, чтобы проверить потенциальных новичков, а как получится, покажет в дальнейшее время, и будем уже планировать состав на Кубковые и Игры Чемпионата. Задоволен игрой сегодняшней вашей команды? Нет, были хорошие эпизоды, были хорошие эпизоды, к сожалению, их было очень мало, таких чисто футбольных. Удовольствие от игры, честно сказать, не получил.